Желаю вам много поводов для радости. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Обратите внимание на эти жесты. Оратор, улыбаясь, поднимает вверх авторучку, чтобы поставить на место нахала, осмелившегося перебить его. В данном случае авторучка символизирует бич, которому суждено покарать наглеца. Оратор скрывает обидчивость за глянцем притворно хорошего настроения. Сенатор сжимает в ладони авторучку, непременно блокируя ее конец большим пальцем правой руки. Человек, испытывающий потребность держать авторучку в руке для придания веса своим словам, демонстрирует тем самым тотальную уверенность в превосходстве мужского пола. Пренебрежительное отношение данного сенатора к женщинам очевидно, он будет голосовать против равенства прав. Собеседник почесывает себе голову авторучкой. Он сомневается или пытается воскресить перед мысленным взором утраченное воспоминание. Юный ученик постоянно грызет свою авторучку, он обеспокоен ближайшим будущим. Учите по одному жесту в день, практикуйтесь на работе или учебе, и вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. Подписывайтесь на канал и ставьте лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.